Ім на дух там, Китая. Класне. У твоєму рецепті використовуються гриби шітаки. Що це за гриби та чим їх можна замінити? А, китайские шампиньоны, но только наши шампиньоны более белые, а те более темненькие. Они более какой-то там сладковатый вкус, но они там готовятся, они берутся сухими, потом замачиваются в воде, и там целая процедура, но в результате они как бы чуть-чуть отличаются. И внутрь мы будем ложить начинку. Шитаки, авокадо и рукола. Берем авокадо, очищаем ее от шкурки, И нарезаем полосочками. потом у нас грибы шитаки, насушенный гриб, мы их замачиваем в воде, потом добавляем специи. Это соевый соус, рисовый уксус, сахар, даши, это специя японская. И потом их как бы варим, варим, и как бы получается уже такой отварной специя как гриб. змінився з тих пір, коли тебе першим 17-річним побачили на другій фабриці. А да. ти, наскільки мені відомо, навіть змінив релігію та став вегетаріанцем. З чим пов'язані такі зміни? Ну, я був дуже самошершим ким-то, ребёнком, так сказати, тому що 17 років це дуже мало. Вот. е ну, буддизм це не релігія, це скоріше все філософія. Вот. А христианство – это моя религия. То есть философия, буддизм, я придерживаюсь каким-то там каким правилам, каким-то законам, читаю мантры, которые мне помогают сосредоточиться, они действительно помогают, они влияют. То есть это, ну, это каждому, если у меня приписано где-то, написано где-то, что буддизм – это мое, то есть это мне помогает какие-то там осуществлениями желаний моих. А вегетарианцем стал после фабрики? Ну, на фабрике, мне кажется, кто-то собирался подсмажить рыбку из аквариума да, да, фабричного. Да, да. После второй фабрики я стал вегетарианцем, буддистом, и я очень чувствую себя комфортно. Свои образ ты створил специально для фабрики? Для шоу-бизнеса, ну, я еще раз повторюсь, то, что там очень много моего. То есть этот сумасшедший человек, который там прыгает, скачет, веселится, это тоже есть во мне. Я тоже таким бываю. А яка с фабрик дала тебе больше досвиду? Друга чи уже суперфинал? Ну больше опыта и больше какого-то а, как, какого душевного развития, наверное, после вот, суперфинала. Потому что когда перевернулась опять моя жизнь, а, я думаю, таких переворотов будет много, надеюсь, очень приятно. Вот, и после этого, конечно, опять много опыта, каких-то какого-то жизненного даже опыта, потому что очень много от меня скрывалось инф информации раньше, а сейчас у меня открылась информация, какие-то знания, внутренний голос вещи сны вернулись и все остальное, и мне легче сейчас. А то ага. тебе постоянно снятся вещи сны? А, ну, могу сказать, что два-три два раза в неделю. Борис, да ты же не приходят другие фабриканты с аппаратами, как им поступать? Нет, они сами хотят предъявить, увы. Следующий ингредиент, это у нас идет рукола. Закручиваем наш ролл, придаем ему форму. Как складалась это с тусовкой с нашими фабрикантами в суперфинале? Вы знаете, мы не общались. Почему? Мне не интересно они. Мне не интересно с ними общаться. Просто не интересно, потому что многим я смотрю в глаза и вижу пустоту. Какие у вас стосунки из Наталью Могилевской? Она для меня учитель. Скоро я, допустим, наверное, стану учителем, тоже буду передавать какие-то знания. Она мне передает свои знания, передает свой опыт. Это и опыт на сцене, и жизненный какой-то опыт. Очень много делится со мной секретами. То есть я тоже не мог представить, что такое даже может быть. Питання, яке хвилює всіх твоїх прихильників. На другій фабриці ти якось плакав з приводу того, що з тебе хочуть зробити чоловіка. Але в той же час ти казав, що ти був закоханий у жінку. Вже розкрий нам таємницю. Все-таки подобається дівчата чи хлопці? знаєте, я дуже чітко зараз розділяю особисту і публічну життя. І тому цей питання стосується моїх частних життя. А частних життя я зараз в свої шкатулки, які лежать у мене вдома на полці. Нещодавно на одни из вечерок тебе бачили бачила я с девчоной, у вас романтичные стосунки, это правда? No comments. <laughs> Сейчас мы будем готовить второй ролл. Для этого ролла нам опять же понадобится лист нори. Берем огурец, нарезаем его, чуть-чуть срезаем курку, чтобы он был мягкий. Нарезаем его соломкой. Потом мы берем э, цикорий. У нас есть маринованные водоросли. Листья салата Бостон. Можно использовать любые другие голоросы, рамен, то есть какие вам нравятся. Полоски авокадо. Сергій Зверів якось оцінював твій кліп на пісню Космос прийом. Він сказав, що ну Борис Моїсей тепер може кусати лікті. Ти плануєш скласти йому конкуренцію, чи вже будеш відходити від такого образу? А, я не думаю, що нас можна з чим це справнювати, ми чим то похоже. Абсолютно нічим Мені абсолютно не похоже. Це правда, що одна з твоїх прихильниць навіть запропонувала жити в її квартирі після другої фабрики. Так, да, квартира в полмільйона доларів. І... Ти відмовився? Конечно. Чому? Ну, во-первых, меня, как всегда, Наташа вправила мозги, потому что, когда она приехала с Парижа, она сказала то, что нет, не стоит принимать подарки такие дорогие и так далее, потому что эта девушка уже дошла до такого, что она хотела подарить мне эту квартиру. Скільки років було дівчині? Їй дето 20-чимто, я вже точно не помню, но ми з нею хорошо дружили, общались, но сейчас как-то это общение прекратилось, не знаю почему. Взагалі, багато прихильниць сьогодні? І що роблять, які подарунки? Можливо, такі мале маленькі? О, очень много, очень много сейчас поклонниц, очень много поклонників. клуб очень расширился, и популярность сейчас ещё больше, чувствую, конечно. И э, дарят умные вещи, дарят, Например, э, дарят музыкальные инструменты разные, прям, перкуссии, разные барабанчики и так далее, и э, дудочки, то есть разные. То есть у меня есть уже целая коллекция. Еще дарят разные буддийские штуки, разные колокол, колокола, колокольчики, то есть которые отгоняют там негативную энергетику и так далее. — Это правда, что ты еще пишешь картины? серьезно этим занимаешься? Я только начал это дело и уже написал где-то три картины. Вот. Это серьезно, может, может влиться очень серьезно какое-то занятие. То есть, если, если я дальше продолжу, если будет такой порыв вдохновения, потому что я пишу песни, я очень быстро записываю альбом. Очень быстро, и песни на самом деле такие я яркие. Что Даже... на на а, я